Повісті писав російською мовою у період свого заслання впродовж 1852-58 років. За словами Шевченка, його повістей десятків коло двох набереться, але до наших днів вціліло тільки дев'ять. З метою приховати свої прозові доробки Шевченко використовував псевдонім Кобзар Дармограй. Твори автобіографічні. Розглянемо повість музикант. Если вы благосклонный читатель, любитель отечественной старины, то проезжая город Прилуки Полтавской губернии, советую вам остановиться на сутки в этом городе. А если это случится не осенью и не зимою, то можно остаться и на двое суток. Починая свет, вир, автор. Могу вас уверить, что раскаиваться не будете. Тут все есть. И бесконечные склепы, или подземелья, и надгробные плиты, вросшие в землю. Словом, все есть, что нужно для самой полной романтической картины. Разумеется, под пером какого-нибудь Скотта Вальтера или ему подобного списателя природы. А я, по причине нищеты моего воображения, откровенно говоря, не берусь за такое дело. Самоироничным был Шевченко. Сучастник изгадует, что он мав відмінне почуття гумора, Був людиною кмітливою і з веселою вдачею. У спогадах Тарас писав, що черпав натхнення і фактаж зі свого життя. Наприклад, опис провінційного балу. Формы одни и те же, и львицы и львы одни и те же. Ежели есть между ними разница, так это только та, что провинциальные львы и львицы немножко ручнее столичных. Красавицы вроде героинь покойного бальзака, то есть красавицы не первой свежести. Не советую вам танцевать до восхода солнечного. Власть, утвержденная при свете свечей, над нашим бедным сердцем, распадается при свете Солнца. И обаяние, навеянное вами в продолжение ночи, сменяется каким-то горько неприятным чувством. Вы. Алчные пожирательницы, бедный сердец наших, в торжестве своем и не замечаете, как близится день, и могущество ваше исчезает, как тот прозрачный туман, разославшийся над болотом. Как вам, и Шевченко?